Добрий день, це громадський онлайн. Я сьогодні працюватиму до 22-ї години в цій студії. Сьогодні буде багато гостей. Перший Володимир Ніконенко, автор трафарету з простреленим Януковичем. В студії Добрий день. Добрий день. Я чого запросив? Не тому що ну було б логічно запрошувати тоді, коли був трафарет. Це було ніби вже в минулому житті. так? Да? Давно це да, да. Да. було очень давно. Очень давно Очень. ну як коли це було? Ну, це було до революції, поэтому это уже для меня как, как будто это даже не со мною було, і даже до тюрми було. Поэтому... Так, я чого запросив студію, тому що люди, які мають активну громадянську позицію, вони дають ну в соціальних мережах свої оцінки тим подіям, які відбуваються. Тому з володю будемо говорити і про. Те, що було, і про те, що відбувається зараз, і спробуємо подивитися, чого очікувати від дня завтрашнього. Нагадаю, ви можете долучатися скайпом громадське підкреслення. Ті, писати мені в Твіттер або на Фейсбук особисті повідомлення. Тобто, це дуже просто: Skripin, Facebook.com slash Skripin через Y. E, і це не складно зробити. Отже, чекаю на ваші дзвіночки для того, щоб ми поговорили. У нас лише півгодини є на розмову, хоча ми звикли на громадському говорити довго і багато, але о 17 ті має вийти світ, і Мене редактори вже підганяють. Тому не боріться, телефонуйте на скайп. Володь, ну як, яка є оцінка зараз поточної ситуації? Тобто я деякі речі, які я прочитав, вже їх доведеться тут озвучити на широкий загал. Та? Какая думка стосовно того, что у нас за веконцем? Ну, вообще у нас за окном выборы. Ну вот. да, я это на увазі. Да, и мне хочется быть банальным, но очень боюсь, что у нас э, наш сценарий ну, повторится. Что опять в Раду войдут недостойные люди, что опять будет очень много всяких перебежчиков, всяких э, людей, которые будут отстаивать интересы не народа, а олигархата. Вот. И в связи с этим у меня такие переживания. Судя опять-таки по партийным спискам, которые некоторые партии но ну, открывают, некоторые есть, там скрытые. Вот. И опять-таки возникают вопросы что делают люди в этих списках, например. Ну, десь. ты же вот. пересечена людина. Ну, как пересечена? Вот за этот портрет Януковича, да? Тебе засудили на рик Тобто, да. Ти був в тюрмі, фактично, за те, що ти зробив трафарет Януковича з цяточкою. Ну там є ще інструкція, наскільки я розумію, да, як, да. як це робити. Зараз покажу цю картинку, де вона в мене відкритай. Має бути десь відкрита. Я десь шукав вже. Ага. Ось, ось ця інструкція, вона є. Та? Ну тобто, що в цьому. Я, я просто за логікою речей я не можу зрозуміти, за що судили, ну, власне. Я объясню Привет. это очень коротко. Судили не за Януковича однозначно, судили за по статье хулиганства 296 часть 2. Между прочим, все политические, которые вот были осуждены ну, в януковические времена, они именно по этой статье и были осуждены. Если там в 50-х была политическая статья, то сейчас политической нету, приходится судить по всяким надуманным каким-то статьям, такие, как, ну, самое распространенное это хулиганство. Вот. И вот именно за эти изображения, которые ну, не сказано ни слова, что там Янукович или там... Mm -hmm. это, между прочим, в приговоре было сказано, что это лицо, которое э, выкликает неповагу до суспильства. То есть следователи... Такой был маленький у них неправильно характеризували, потому що як ну на лице, воно якраз президента. точку втрати, да, знаєш, якби, да, і... якби лицо президента України, ну, ано визиває е-е, лють, да, неповагу до ну, суспільства. Ну, таке воно й було. Да, так, да, так, саме да, так і получилось. Поэтому ми дуже дого сміялись з этого, пока нас не посадили. <рес> <рес> пока нас не посадили, <рес> посмішка на <рес> <рес> на пол рот. я тут так що ми шукали картинки, та отут я така фотографія ще. І я я ж не знав, що де це насправді. Я кажу: Володь, що це?" Ну, Кажется, в тюрьме. Ну, теперь далее продолжу пояснять вот и сам. Да, это был у нас такой самодельный спортзал, который арестанты да, сами делают. Вот. Вообще, кроме арестантов, саморазвитие заключенных ну, никому не надо. Ни администрации, никому. То есть, как бы, спортзалы есть, но доступа к ним заключенным нет. Поэтому приходится выдумывать такие вот мини-спортзалы, которые, ну, каждый туда старается принести или сделать кое-что свое. Вот. И поэтому, чтобы не деградировать в застенках, а я использовал это время наоборот с целью саморазвития. Я читал книги, я вот занимался спортом, я поправился на 6 килограмм. Вот. В тюрьме. Ну да, я просто не ел, их не еду, как бы мне родители передавали. Ты вот. Так красиво расповедаешь, рассказываешь, но я разумею, что зараз с высоты дня сегодняшнего, это может там ну там приводы это... так осталось. Да, это... да, это воспринимается как на самом деле как страшный сон, но после таких вот стрессовых ситуаций всегда что-то смеешься. Да. Вот потому что очень хорошо, что их пережил. Так а что в тюрьме там было, что кроме того, что спортзал? Работа. Работаешь, Работа. как бы. Я, я вам скажу, что делать там совершенно нечего. Вот туда лучше вообще не попадать и связываться. Ну, то есть ну, это такое место, куда вот таким, как э, мы с вами, лучше. Ну я да. не знаю, за что меня туда. Я, ну, навіть... <laughs> был, -то. был бы человек. Был бы человек <laughs> да, дело найдется. найдется да. Поэтому у нас ничего, по сути, не поменялось. Ну, это лично мое субъективное мнение, mm -hmm. по сравнению с временами Януковича. То есть, ну, тот же судья, который меня судил, Ширшак Николай Иванович, он до сих пор работает. Тот прокурор, который решил нам дело, он тоже до сих пор при должности. То есть, я с уверенностью могу сказать, что вот скоро будет почти год, когда вот начало революции, вот, и чуть меньше времени с его завершения, я вам скажу, совершенно ну, ничего не поменялось. После, сразу после завершения Майдана еще как-то боялись. То есть э вот те, которые остались при, ну, там, при власти. А после того, как они немножко посмотрели, что надо прийти, точно так же продолжился дерибан на, ну, на местах. Те же люди остались при должностях. То есть негатива очень много. И как власть до сих пор с этим ничего не делает, но это порождает очень много вопросов, которые рано или поздно люди зададут. Ну, есть такая штука, что обещанки одни, відбувається по-іншому. А судимість не погашена. Та? Тобто, от, власне, відсидів, і тепер, ну, за великим рахунком, ти ж балотуватися або... Зараз Кандид... я поясню, як как бы балотуватися це можу, це... Это... Могу, это э, мне можно занимать выборные должности, ага. то есть, ну, как бы так. А при, при, призначати на гос должности, то есть я уже не подхожу ни, під яким предлогом, Была, э, был законопроект. О, штука, тебе не здається, що, ну, власне, ну, тих, я кто, тих, Ну, смішна з точки зору логіки, що да, да. Ті, хто, нас... ті, хто да. витирають об все, нас ноги, да. тобто вони спокійно собі далі йдуть. І там, ну, той самий Ківалов, ну я не знаю, це улюблений або не улюблений персонаж, але тут треба згадати 2004 рік, містер підрахує. Да, да. Не поніс покарання ніякого. Потім відбувалося все, що відбувалося. Ми бачили на власні очі, і ця людина тепер знову кандидат в депутати, і, в принципі, там. Себе непогано почуваю. А тебе засудили, все, ти вже не годен. Ти вже на державну службу піти не можеш. Що б ти не вмів робити. Хочеш да. стояти. Так що з цим робити? Ну, как бы я договорил, был законопроект в феврале в Верховной Раде по поводу реабилитации политвязнев, там была моя фамилия, но опять-таки этот документ, ну, мне мало чем помог, потому что я освободился через 8 месяцев после того, как меня посадили, то есть mm -hmm. буквально-таки перед революцией, mm -hmm. вот, и он на меня, по сути, не распространялся. То есть меня, я уже был на, на то время на свободе, а теперь чтобы с меня сняли судимость, мне нужно э, законным способом, то есть подавать э, ответное там м -м, кассационное, ну то есть касаться мне было, вот э, кассационное заявление э, пройти, потом э, пройти следующую вертикаль судебную и вот дойти до конца вплоть до европейского суда. Ну, то есть то, mm -hmm. как мне посоветовали там многие юристы, вот и поэтому я сейчас как раз этим занимаюсь, чтобы Бо я був несудимим. Я просто, ну, реально, от в мене немає рецепту, що буде. Ну, дехто каже, там, буде Майдан третій. Ну, Майдани так швидко не з'являються, насправді, щоб викликати, скажімо, незгоду. Хоча й часи у нас зовсім інші. Тобто, це не мирний час, коли все розгойдується дуже повільно, незгода вона накопичується всередині. У нас за вікном, А, вибори, Б-війна. Так. Да. І, і анексія Криму і є наявність існування двох малозрозумілих утворень, так, і, так звані ДНР і ЛНР. І що буде завтра, це, це важко зрозуміти політикам в першу чергу. Але що люди говорять? От, те, що ти чуєш, в своєму оточенні, що ти думаєш з цього приводу? Я скажу банальні вещі. Люди говорять ровно те, що говорять з телевізора. Поэтому... А що з телевізора? З телевізора говорять багато ерунди. Да, Если поэтому просто... люди говорят много ерунды. Я не, ну, я никогда не верю вот в то, что говорят по зомбоящику. Да, я вот стараюсь общаться людь с людьми, которые непосредственно там были. У меня есть очень много знакомых, которые воюют и в Азове и в Айдаре, вот. По, поэтому по их словам я делаю какие-то выводы, а то, что говорят по телевизору, я очень скептически к этому отношусь. А в народе, ну, я вам скажу одну вещь, народ Послі революції, так, да, він став патріотичним. Під війною став патріотичним. Но он як было політичним, он так і остається. То есть, я вірю, що многії пройдуть Верховну Раду благодаря якимсь патрулям. Що це пачкам Натурально. гречки, бабуськи. Ми, ми сьогодні цю гречку показували в програмі Нова Рада. Я, я пішов, купив на 77 гривень цей так званий депутатський набір. Uh -huh, uh -huh. Да, воно все продається в одному ряду, щоб ти розумів. Тобто не треба ходити довго по магазину. Yeah. Реально, ну, депутатик садят в сметеви баки, ну, скажем, є такая инициатива. Да, есть такая тенденция. Да, и тенденция, тенденция конкретно. Это не совсем флешмоб, это чітка дия. Да, да, согласен. Но опять-таки, общество радикализируется. Я не могу сказать, хорошо это или плохо. Как по мне, так, наверное, хорошо. Потому что власть ну, ничего не делает для того, чтобы этого не происходило. Если ничего не происходит, то народ имеет право делать такое, потому что по-другому никак, по-другому нас не слышат. Если нас не, если нас не услышат в будущем, то, я уверен, будет Майдан 3, 4, 5, да сколько угодно. Вот. Покуда не будет качественных изменений во власти, в отношении власти к народу. Доброе. но ну какие вот. якисные изменения ты вот особо очекуешь? Прежде всего ответственность. Ответственность власти перед народом. То есть они не должны думать, что мы где-то там, что мы электорат, что мы там какое-то стадо баранов mm -hmm. или чего-то там. Вот, они должны четко понимать, что если они сегодня сделали это, то завтра они получат там вот это. Э -э они должны давать себе отчет, что если они будут делать что-то плохое, как бы, э ответка последует. Ответка? Да, они Слово должны, такая ответка. Они, должны бояться этого. То есть не мы должны бояться о том, что какой-то будет ментовский беспредел там, или прокурорский, судебный. Они должны этого бояться. Вот, э... Так как же оно все связано с прокурорами? Ну, вот, зараз ухвалили закон про очищение власти, Проголосовали в первом учитывании. Что кривится. Ну, потому что я, э, я не очень доверяю вот этим вот... Э... У меня есть одна поговорка, которая говорит, ворон ворону глаз не выклюет. И поэтому как бы они там друг друга не чистили, то есть ну, к любому действию депутата, вот, вот нынешнего депутата, надо относиться скептически, 300 раз проверить, а только потом посмотреть, что оно получится. Потому что у них нету там, ну, лично моего кредита доверия. Там. Я на них насмотрелся за это все время. Ну, хорошего там очень мало. То есть они же совершенно не не разговаривают на одном языке с народом, то есть они хотят этого, но этого не происходит. Не, они этого не хотят, это тебе цвет ну, Они невелик. по телевизору, вот мы с народом, вот ваги. это а, там... политтехнологи. Писать. Да, да, я, ну, я понимаю, они, они, речи. они хотят, чтобы так было, но они же отстаивают свои личностные интересы, то есть у них нет как за цели там э, постоять, там благополучие народа или там целостность Украины. У каждого там у них свои интересы, и они за это вот борются, грызутся, как бы там сегодня не вечером в Раде там друг другу морды бьют, а вечером водку пьют в баре. То есть, ну, это совершенно такие вот вещи, к которым мы уже привыкли, и поэтому доверие у меня ну, очень, к очень малым людям в этой, в этой раде и вообще в ну, власти. Ця раз уже нова будет, небыто, наступного скликания, как убирается за старую систему. Посмотрим. Посмотрим. Ну, мы, ну, мы спостерегаем, пока что, что що... Тобі просто лексику подарую. Тут у нас ця ж програма згадана нова рада. Ми обговорюємо депутатів. То ті, хто це голосували 16 січня, хто порушив закони, хто кого потрібно люструвати за великим Ми їх назвали повзунки. то они повзуть снова до Рады, там прикрываясь, кто сидит в списках каких-то. Ну, опять-таки... Кто-то впереди... поможет ретарцу это с гречкой. Да, ходит. да. Ну, смотрите, опять-таки, за законы 16 января проголосовало там, ну, определенное количество депутатов. какие кількість да, депутатов. Да, да, определенное, там, большое количество депутатов. Но это же не только показатель, что вот 16 там, января этот закон. Есть э, куча депутатов, которые скомпрометировали себя там, ну, на многих других вещах, и это тоже не нужно э, упускать из виду. Нужно смотреть и анализировать, что он сделал, кем он был, кем он был там дома и во время Майдана, где он был. Вот. Просто я говорю за то, что люди как были политичны, этим мало кто интересуется. И вот это больше всего... Э, огорчает, так, что... может, это питание до выборцев, до людей, да, яким да, это То есть они так махнули, махнули рукой, да? мовляв, ничего не меняется. На самом деле, нет, вот... нет, не, не так. они, а як, они так? говорят, э, не то, что ничего не меняется, они мало интересуются этим, этим вопросом. То есть, чтобы быть, э, не быть аполитичным, нужно как, интересоваться там, политикой, нужно э, искать, то есть вы, выискивать крупицы правды о том или ином кандидате. То есть, ну интересоваться этим вопросом, жить ним. вот. А как э, и вот приходит раз в четыре года день выборов, да, в они... ну в 5, допустим. А 5, сторонично да, да, у нас надо бралося. Е, uh, он 5 лет жил неизвестно чем. Тут ему за буквально за 2 недели дают пару брошюр, в которых вообще ничего не написано, не предвыборная программа, а если написано, там какая-то вода совершенно там, мол, uh, я вру, вру, я так могу ещё там очень долго, ну, там написали каких-то популистских лозунгов и всё. Ну как человек может Слухайте, хто за освіту? Ну просто так ніби говориш, ну як людина, яка, ну, ну, як політик нормальний, як політик, як знаєш, що кажуть, що нова кров. Заусветую кто? Uhm ну, у меня непол неполное высшее образование вообще, я учусь на маркетолога. Ммм. Интересно, работаешь где? Работаю торговым представителем на одной кондитерской. Это что значит? В кондитерской В кондитерской компании. В Рошен? Нет, я просто так поинтересовался на всякий случай. Вот, и, собственно, вот такой ты не да, вышел. Ну, вот, судячи с трафарета, тут так. Я Але... просто, ну, как и все, вот, я думаю, большинство сейчас людей интересуется этим живут... Ты Скажешь выборы, выборы, да, не да, не, не интересуется в большинстве своем. Вот как бы я просто э, живу и общаюсь с людьми, которые все-таки этим интересуются. У меня очень много людей активистов, вот, и очень обидно за то, что когда вот пост Майдан, да, вот было время, когда эти люди ходили к регионалам, например, да, на местах. Вот, говорили, так, давай, пиши заявление, мол, ты, ты понятно, кто, давай отсюда. Вот, там, продажным всяким ректорам, там, главврачам, ну, все такое было, когда вот была возможность с этим побороться, с коррупцией, да, грубо говоря. Вот. Они тогда сидели очень тихо, и свой нос не показывали, то когда вот э, Майдан утих, начал, ну, началось такое оттепель, да, по сути, то они расправили крылья, и сейчас против этих активистов шьются уголовные дела. Вот, на, просто, а хотя это активисты Майдана. Вот, и так думаешь, если вот э, такое происходит, то контрреволюция крепчает. Нет, тут треба понимать, что на этих людей реально может вплинути, если слова не чують. Попереджением, які у вигляді треш челендж теж мало впливают, потому что посидев в смете, но все равно струсил в себе да, Пішов знову. Точно так же, как сейчас в Одессе шьются дела против людей, которые побили там, этого Шуфрича. Да? Вот. Его счастье, что когда вот зимой его тоже жловили точно так же, но его тогда не побили, вот тогда Вакарчук спас, э и там ещё группа депутатов возле Верховной Рады. Но в этот раз уже, ну, у народа там точно Суфреч кипряня... в результаті побили. Я не кажу побили. добро це або погано. Ну, тобто, ну, якби хорошо, ну, это спускання пара для народу, потому что як так і ви не із зміни. А питання в тому, що Іван Суфреч, ну, це використовує далі як частину свого піару. Не, не, ну, тобто немає розуміння, за що, за що. І що треба можливо щось поміняти в собі. І Що може бути наступне після побиття? Я не знаю, що може бути після побиття, але у нього, по суті, другого вибору немає. як... Перевернути ситуацію ситуацию на свою пользу, зробити себе и і вот гнуть далі свою лінію. Зараз все-таки вибори, я думаю, він намагається набить набити якісь політичні дивиденды. Ох, важко з ними. От, реально, вони приходять ну, з простими людьми просто говорити, а з політиками важко говорити. От, тим більше такого ж типу, як Шуфрич або Лукянов, або там інші. Ну, в принципі, сьогодні говорили з радикальною партією, з заступником Ляшка. Те саме, все те саме. Я просто дивлюся, щотижня ці, скажімо так, одним оком. Подивлюся, хто там сьогодні, ну, п'ятницю, сьогодні, п'ятниця, сьогодні вечір, буде знову велике політичне шоу якесь. Буде. І ну, воно не спиняється і так в щоденному режимі. Але тут питання до себе треба ставити. Що з цим робити? Кожен до себе має ставити. Прежде Тому що... всього, звісно. То що нам робити? Ну, ми робимо громадське, окей, все. Ну, прежде всього. нужно быть ответственным. Безразличие убивает все. Вот. И безразличие порождает преступление. Вот. Если народ будет думать, что а что я могу сделать, то есть выборы, там, э, ничего страшного, если я не пойду на выборы, или там, ничего страшного, если я заработаю 200 гривен или пакет гречки, на этих выборах там, мой голос все равно ничего не решает. Но Решая, это как раз вот тот пример, когда это высшая точка безответственности и безразличия. То есть, когда был майдан, все были как бы ну, в поддержку, да, там майдана, там все поддерживали. А сейчас получается уже как обидно, что это отходит и опять начинаются такие вот непонятные процессы там. Вот, выборы не пойду на выборы, особенно это касается молодежи, потому что в основном не знаю, я... На вибори. більше, скажімо. Что, что? Тому, що, оптиміст більше, тому що з'явилося дуже багато людей, які не байдужі, насправді, порівняно з тим періодом, який був. Звісно, то... да. так. Це є, але. Но... Хочеться, щоб всі були нормальні, да, так. Так, да. <сум> от не хочеться, щоб було громадянське общество, щоб кожен знав, що он робить, для чого він и і куди йде. не так, що живу сьогодні, завтра там хай, хай хоч трава не росте. Трава якраз ростиме, попри все. Питання: повертаємося до трафарету. Як ідея, вона звідки взялася? І що за цяточка? Звідки кровожерливість? Володь, ну, ну як так? Янукович же, він теж гуманоїд? Людина. Так. цей трафарет очень довго гуляв по інтернету. не ми являємося там. его первоначального. А, не вы его маливалы. Мы его рисовали, но до этого он уже был в сети. Мы взяли этого прекрасного вы, человека. Как вы маливали, если он был в сети? Где берешь, вырезаешь трафарет и ешь ну, рисовать? То автор не вы трафарет? Да? Нет, нет. А то есть вы просто выконавцы фактически. Да, да. Ага. Я вот. думаю, вы его придумали. Нет, придумал. нет. Есть человек добрый, который его придумал. Вот и получается. Человек добрый, который придумал? <laughs> да. Который придумал? Це? Я не знаю его. Я знаю. <laughs> вот, и получается, а, ну, лично я на суде говорил, что это кришнейский знак, например, или просто какой-то... Какой цяточка? Да, раз. или абстрактное какое-то там искусство, художество, вот. И я никому образом не говорил, что это вот точка простреленная. Но, опять-таки, я, когда я был в суде, было Януко... ну, время Януковича, и тогда вообще очень было, ну, очень страшно за то, что с людьми тогда творилось, и ты даже вообще никто никого не спрашивал, кто ты, как ты, посадили и все. Так а как вас упимало, это Милиция <решил> просто зупинила? Нет. А uh, ну, кто мне, пришло, мне, пришла повестка. Вот. Ко, ну, ко мне вообще с обыском пришли домой в октябре. А как они установили, что это делал ты? Ну, на самом деле, э, сейчас довольно-таки просто проследить, промониторить Человека, де він благодаря от, телефонам. Так а що телефон? Благодаря телефону, ти ж не знаєш, що людина робить в цей момент, де вона перебуває? Так, да, ну как би во-первых, хоче много відеокамер. Ну, так а вас що, засняли на камеру? Ну, всього. Так ти, ну, це має бути відеосвідчення в суді. Його не було, так? <кх> Нет. Так, а в який спосіб тоді звинувати, а раптом це не ти. Ну ти робив це. Ну, давай сразу скажем, так, ты, то Да, мы это рисовали, но получается, когда мне пришла повестка, то есть, ну, я уже догадывался, ну, из-за чего ко мне пришла, ну, то есть, пришли милиционеры, они там искали баллонки, баллонки, баллон с краской, но... <laughs> баллон с краской, это тоже улика, это Да, между прочим, я заплатил за нее половиной тысячи за экспертизу, которая сказала, что это краска черного цвета строительная. Ну, чтобы вы понимали уровень, вот, и поэтому... Это фарба будивельная? Да, это фарба Будивель. Да, да, но опять-таки, когда мы рисовали трафарет, это статья там административная, это 51 гривна штрафа на то время, да, вот, если бы меня за руку поймали, то ради бога, я вот иду в суд, там слушаю это дело, там, плачу 51 гривну штрафа и выхожу. Да? Ну, то есть, кто об этом думал, что так получится? Понимаете, то есть, здесь совершенно неправильно квалифицировано дело. То есть здесь из простой административки сделали аж хулиганку. Но это не очень просто сделать, но в нашей стране времен Януковича возможно все. Поэтому они легко переквалифицировали и завели уголовное дело. И поэтому, когда я пришел на в, ну, в милицию, меня вызвал э, то ли начальник отделения, да, он говорит, слушай, а зачем ты нарисовал? А я говорю, ну, а что тут такого? Ну Янукович, типа вам хорошо при нем живется или что вы ж, ну тоже. А, ж... то ты так не просто так пришел, и а, так борза, да? Ну не то что, ну как спокойно, я не отрицал там, я ну не говорил там, я не знаю кто, кто это, что вот. Он говорит, а ты знаешь, что по этой статье заведено уголовное производство? Я говорю, ну, ну хорошо и что? Думаю, ну сразу, ну условное, ну ладно, вот. У меня же судимости нету, в характеристике все, я учусь, работаю, то есть я же не какой-то там гопник, понимаете? Вот. Понимаю. Да. И и получается, э, говорю, ну, я, ну, не знаю. Говорит, ну может быть, типа посадят. Ну тогда я понял, что дело пахнет керосином, да. И у нас запахло керосином. Ну теперь треба репутацию свою ведновыть, очевидно, чего что это не не карно Да, совершенно говорить. верно. Но опять-таки с этим надо побороться, потому что э, это будет очень ну, не Ты Ты скажешь, что те самые люди сидят на тех самых местах. Да, поэтому так. это будет непросто. просто. Ну, так может, это закон про очищение власти них повплывает? на какие-то так скептичные... Я дивишься. скептически Чому? к этому отношусь. Ну потому что, Ой, потому что, потому что. Я же я еще раз повторюсь, Ворон Ворону глаз не выклюет. и поэтому они, как по мне, будут очень очень долго это все делать, проверять, кто кто сможет, то есть найдут какого-то козла отпущения там. Ну, то есть посмотрим, как оно будет. Я не могу сказать, что это будет негативно, но я скептически к этому отношусь. Ну посмотримся там закон да, подписанный да. президентом, только буквально, когда вчера подписал президент закон. Oh, Посмотрим, вчера. если если, если вчера. У этого президента в партийном списке, по-моему, да, идет там какой-то регионал, есть вот, такой нюанс. Да, но то... там есть <laughs> сегодняшнего дня, мы сегодня здесь что все списки есть пошкоджены вот такими людьми. Ну, тобто а, ми... ну вот. Тогда вот следует задать вопрос, если э, наши нынешние как, как бы лидеры там Майдана, да, или там люди, которые говорят, что они совершенно переформатировались, они идут в Парламент з благими намірами ведуть за собою таких от темних лошадок, то о чому там говорить? То кого Себя, що ли? Ну, ну так, виходить, ну, що так. А ще є закони 14 жовтня мають ухвалити остаточно по боротьбі з корупцією. Посмотрим. Ну, так ясно, що Але, ну, ну Оптимісти кажуть, це перші кроки до люстрації фактично і очищення влади. хоть в какой-то способ. Когда уволят Шершака Николая Ивановича и прокурора Бондаря и Сум, тогда я скажу, да, закон действует. А пока они сидят на месте, то есть для меня это ну, ну совершенно ни о чем. Угу. Ясно, понятно, то есть, понятно. Дякую за интересную разговор, отверстую.